Хочешь свести с ума офисных коллег? Тогда не для тебя. Кликающий MX-переключатель. STEM полиацеталь с квадратными плотными стенками для стабильности кейкапов. Отсюда и название серии Box. Верхняя и нижняя крышки из полиамида. Замыкающая пластина плотно закрыта крышкой, защищающей от лишней пыли и влаги. Двойной щелчок – еще одна особенность этого производителя. STEM одинаково задевает металлическую струну как при нажатии, так и при отжатии. Такое непростое строение обусловлено продлить срок службы свечей, но бытует мнение, что производитель таким образом избавился от подделок и всяческих копий своих свечей. Оба варианта очень похожи на правду. Характерна узкая пружина 20 мм. Направляющие стемы расположились в верхней крышке, и в случае такого переключателя смазать будет достаточно только направляющий для плавного хода и самой обычной смазкой для свечей. Сам стем лучше при смазке вообще не трогать. Будете задевать кисточкой выступ для щелчка. Смазать можно лишь маленькую зеленую деталь, которая замыкает пластину. Открывать при этом крышку не нужно. Деталька достаточно неприятная, если выпадает, крайне сложно ее воткнуть обратно. Сила нажатия 50 грамм. Свечи 5-пиновые, но если у вас 3-пиновый формат базы, вы можете кусачками удалить боковые стойки, и они спокойно влезут. Подсветка стандартная. Хочется отметить, что этот производитель захватил рынок щелкающих свечей. Отчасти благодаря огромному выбору в этом сегменте, ну и безусловно благодаря качеству и эксклюзивному строению самих переключателей. Тайпинг будет на чудесный АК-820 с гаскет-маунтом. Кейкапы ПБТ достаточно толстые.